Встретимся у лодки. Eu trago de país. Транспорт скоро будет. Дани, загни вёплой женщине. Ее зовут Ями, а она как Марк Артес от Мира Машин. Мне одного тебя много. серьезные проблемы с родителями. Надо заглянуть внутрь. Значит, это дом Альваро. Но его не видать. Ангуста тоже. Кто зашел? Кажется, это из сарая. <связывая> О, Эй! А ну вернись! <связывая> ну давай, сволочь, выходи! Я тебя не обижу. Твоему террору пришел конец, Мангуст. И спасибо за ключ. Все, черт черту это место. И Мангуст. Мы слишком рискуем ради одного лейтенанта. Будешь ныть, отправлю за борт. Классная лодка. Твоя? Нет, краденая. Когда я была мелкой, отец научил меня заводить трактор без ключа. Лодки мало чем отличаются. Мы, Мы должны найти Карлоса у врача. Удачи. Он кровью кашляет. Нужно лечить. Однажды папа взял меня на рыбалку. Куда-то к югу от Дельмар. Фермер из него классный, а вот рыбак хреновый. Терпения нет, лудить не умеет. Леска все время застревала на дне. Потом он зацепил себя крючком за губу. Психанул и швырнул в воду динамит. Убил кучу рыбы и заодно продырявил к херам нашу лодку. До берега пришлось плыть 5 километров, между прочим. Другие рыбаки хотели подвести, но отец посылал всех в жопу. И как это связано с болезнью Карлоса? Все просто, Дани. В тот день, когда Карлос Монтеро примет чью-то помощь, ад замерзнет. Понял. Как же вы, Монтеро, упрямы? Я нет. Только папа. Ну да, да. Заткнись. Сраный топок. Благодаря ему наш народ должен был разбогатеть. Ну, если верить Антон. Сы. Вот так его и выбрали. Да. И многие из нас за него голосовали. Мы верили его обещаниям. Думали, что вернутся старые добрые деньги. Как в сказке. И если мы хотим изменений, кто-то должен привести народ в чувство. Объединить людей. Но не отец, это уж точно. у Карлоса нет плана? Его план — никогда никому не рассказывать, что чувствуешь. И никому не доверять. Особенно родной дочери. Просто ждать, что сделает Наполеон Эль Пикеньо, и от этого плясать. Старая закалка, как директор нашего приюта. Жутко строгий. Но если ему кто нравился, за того он всегда стоял горой. Хм. С таким подходом нас влепил. Нельзя просто реагировать на действия Хосе. Нужно пробовать новое. Быть гибкими. Отобрать инициативу этого мелкого Ихана Пута и прикончить его. Я согласна. Отлично, Даня. Это мексиканские? Здешний табак испорчен вибиру. Даже вы нас лишили. Комим ярдес. Черт, Ибасо. Хасса, мать его, кости Сраный племянник Антона. Лувел и Нолу Крем. Что он делает? Он... Э лейтенант, которого мы Ученые ищем. Ученый, скорее. Грохнем хода. Нет, нет. Лейтенанта заденешь. Что происходит? Шесть. Эй, Посмотри. Мне нужно знать, куда намылился этот а ученый. Давай поищем инфу. Лады. Может, дружок у вертолетной площадки поможет. Эх. Надеюсь, вы понимаете, насколько это просто. Я крайне придирчивый. А на моем острове а вы свободны от цепей своей ответственности, от долга и серости бытия. Здесь вы можете выпустить своих внутренних спиритов. Это труда моей. Да, за вашу мирушку. Ходит у Хасе Вилла в северной части острова. Ладно, но мы не узнали ничего про ученого. Хосе может делать тут все, что взбредет в его мерзкую башку. Интересно, Антон, в курсе, как развлекается его племяш. Как думаешь, у Хосе тут есть комп? Вижу инженера. Мерда. Все серьезно. Yeah без пароля, идиота. Посмотрим, что тут. Уэль Эль Пекинь есть камера пыток, где он мучает изгоев. Она под маяком, к югу отсюда. Как у нас. Пустишь меня? Ага, а я пока останусь тут. Вдруг найду что еще. Суэрта, Дань. You're a сейчас. Что? Oh. Дракоши! Проси, прошу, помоги. Estoy tan contento que me Хосе чудовище. Боже, Эспада, Хосе использовал этот бункер как выпечную. Здесь были и злой, но я их освободил. Эншер <свес> <свес> моментали. И чему я удивляюсь? Молодец, Дани. Я узнал, где работает ученый. Тот Сингал, которого мы видели. Его лаборатория в мире. Встретимся там. Окей. Okay. А ты объяснишь, наконец, что происходит? Ты все узнаешь в свое время.